Волосся людини складається з 14 різних елементів, серед них і золото, запевняють вчені. Можливо, саме тому наша наступна героїня щодня ретельно доглядає за волоссям, як за справжньою коштовністю, щоб воно виблискувало здоров'ям. Як саме давайте подивимося, після поговоримо з експертом. Кокосова тереп'яхова олії, власно зібрані трави та домашня сметана. Взимку завжди у арсеналі киянки Юлії у догляді за волоссям Зимою вони по собі такі вяленькі, тому що немає вітаміну. Довгі коси Юля відрощувала кілька років. Зараз має бажані 70 сантиметрів довжини. Тож тепер їх ретельно береже. Аби не пересушувати кінчики, волосся намагається мити зрідка. Один раз мою нормальним шампунем, який там вода та сульфат у нього присутній. Ствоє сульфати у шампунях добре вимивають волосся і знежирюють шкіру голови, проте вони вкрай небезпечні для чутливої шкіри і можуть викликати алергію. Застерігають дерматологи, але ефективність у звичайних шампуней Юля не задоволена. Є такі, що ти волоси моєш, ані ти їх висушиш, ані все одно жирні у тебе. і приходиться ще раз мити. Тож дівчина миє з хімічними добавками і ополіскує травами, аби не було подразнень. У мене просто бабуся в селі живе, вона... Она сама сушит там липу, крапиву, мелису, ромашку. Она мне вот дает такой покафан. Чемало женок тышно ляка сульфатами, мовляв, через них выпадает волосся. Тоже на форумах шукают альтернативу шампуням. Марокканскую глину вместо шампуня. Она приятней горчицы при нанесении полное ощущение, что голова намылена. Мыть волосы обыкновенным детским мылом, полоскать голову с водой, разбавленной уксусом. Волосы объемные, необыкновенно мягкие. Расчесывают просто на ура. И у нас у гостя лекар трехолог Инна Горда. Доброе утро. Доброе утро. Инна, ну вот что наша героиня делала неправильно, расскажите. Она недовольна, недовольна. результатом, что-то у нее не получается. Как правильно ухаживать за волосами? Ну, на самом деле, когда мы моем волосы, то есть мы должны, во-первых, правильно подобрать шампунь. Если волосы окрашены, мы подбираем волосы для окрашенных волос. Если кожа головы и волосы жирные, то есть мы подбираем шампунь для жирных волос. Если чувствительная, сухая, естественно, это будут увлажняющие шампуни. Далее мы обязательно обращаем внимание на то, какой температуры вода, которую мы моем в нашу голову. Почему? Потому что если это будет слишком холодная вода, то есть шампунь наш не сработает. Если будет слишком горячая, частички шампуня в виде чешуек останутся на коже головы и на волосах. Возможно, девушка не подобрала правильный шампунь для своих волос. Возможно, она не подобрала правильное кондиционирующее средство. Они обязательны, потому что они дисциплинируют волосы, то есть сглаживают чешуйки кутику волос. И далее они легко расчесываются, они увлажнены и э, не повреждаются э, феном или другими э, укладывающими. Как часто стоит менять шампунь и кондиционер? Mm и -hmm. в зависимости от сезона волосы могут жирнеть или, наоборот, быть сухими? Mm -hmm. а в зависимости от сезона мы видим, что наши волосы могут быть более жирными летом и более сухими, ломкими, и, возможно, может быть даже такое ощущение дискомфорта на коже головы в зимний период. Вот. Поэтому э, уходовые средства, шампунь кондиционеры, они должны э, зависеть, во-первых, от сезона подбор этих средств, и второе, их необходимо менять. То есть если это средство масс-маркета раз в три месяца, если это профессиональное средство, как правило, раз в 5-6 месяцев. Потому что волосы перестают реагировать на mm -hmm. эти моющие компоненты, которые находятся в составе этих средств. Шампунь использовать ежедневно, или все-таки это зависит от длины волос, от густоты волос и от собственного состава шампуня? На самом деле распространение мнения о том, что чем мы режем моем голову, тем меньше потом возникает проблем, неверно. Потому что мы моем голову тогда, когда нам нужно ее помыть. Для этого существуют средства, предназначенные для частого или ежедневного мытья. Обязательно это написано на упаковке угу. шампуня, и мы правильно подбираем средства, которые содержат... Не и поверхностно-активные компоненты, которые, собственно, и моют нашу кожу головы и mm -hmm. волосы. Поэтому в этих средствах, как правило, большее количество увлажняющих компонентов, менее активные поверхностно-активные средства. И они не повреждают э, э, чешуйки на коже головы, mm -hmm. то есть не повреждают сами волосы и э, препятствуют потерь, избыточной потере влаги. Uh -huh. Давайте теперь покажем на нашем манекене, как правильно это делать. Uh -huh. Мы подобрали шампунь, мы подобрали кондиционер. У нас вот у девушки uh -huh. длинные волосы, достаточно густые, я так понимаю. Но на вид очень сухие. Как uh -huh. мы наносим шампунь и что мы собственно делаем для того, чтобы прическа была как э, с рекламой, золотистые волосы спадают прекрасно на плечи. Сначала uh мы -huh по большому счету, если у нас есть время, конечно, с утра или вечером, мы найдем. Мы... найдем. Начинаем. Значит, у нас есть шампунь, а, ребят, что да, Начинаем делать, мы даже не с этого. Начинаем мы с того, что мы берем мягкую щетку и расчесываем наши волосы. То есть так. в разных направлениях то есть, делаем массаж на коже головы. Вот. И для того, чтобы волосы не Но спутались... у нас да. нет. У нас есть такая... Mm. скелетик, то есть, я называю. Значит, расчесывание mm -hmm. волос идет с кончиков, mm -hmm. вот затем мы Переходим так. на среднюю uh -huh. часть волос и, в общем-то, прочесываем волосы по всему uh -huh. радиусу. Да. Дальше мы наносим... Мы моем голову, да? То есть сначала мы обильно должны смочить кожу головы, то есть ну, она конечно. должна быть увлажнена. Далее, когда мы наносим шампунь, мы не должны взять упаковку и вылить на кожу головы. То есть это неправильно. Руки, да. Мы берем шампунь. Вот. А, скуль, шампунь. То есть мы берем шампунь. А, обязательно выдавливаем на... Да ладони. А, растираем и наносим по коже головы. То есть... Э, в разли... На кожу головы, На кожу головы или по по длине роста волос. А затем уже э, пеним и э, вспениваем шампунь и mm -hmm. э, разносим по длине волос. Mm -hmm. То есть обязательно мы шампунь наносим массажными движениями кончиками mm -hmm. пальцем, вот по всей поверхности. И первый раз мы моем шампунем э, голову. Значит, этого недостаточно 20. естественно, потому что современные шампуни предназначены для того, что первый раз mm -hmm. мы смываем грязь и пыль и то есть mm -hmm. избыточное кожное сало. То есть, а далее все эти ухаживающие средства, которые находятся в шампуне они подействуют только на второй раз. Угу. И поэтому, если на упаковке написано о том, что и производитель пишет, что э, подержать на коже головы и волосах 2-3 минуты, значит мы так и делаем. Потому что тогда все... Кондиционер мы после да. этого используем? Угу. А обязательно как? используем кондиционер. На кончике волос или на кожу головы? Значит, э, Немного времени. в принципе, да, я поняла, в принципе, всегда мы наносим их на длину волос, отступая примерно 10 сантиметров. Да. То есть мы берем бальзам или кондиционер, У -у -у. или кондиционер, бальзам, вот, и наносим э, в Главное не на кожу головы да, естественно. На и маску тоже для того, чтобы волосы не жирнились. У нас У -у -у. есть еще сухой шампунь, в последнее время достаточно У -у -у. популярным стал. Как пользоваться сухим шампунем? Для чего он для ежедневного использования или все-таки в экстренных ситуациях. Сухой шампунь используется в экстренных ситуациях. То есть, естественно, что он просто абсорбирует излишний кожный жир, и э, там есть кондиционирующее средство, которое увеличивает объем. Поэтому, когда мы берем сухой шампунь, мы обязаны что сделать? Мы наносим нас сначала на корни, то есть по проборчикам. Да. Э, радиально наносим. Затем обязательно... А, э, необходимо что сделать? Э, наносить его немножко... Э, ну, расстояние да, да, да. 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 Затем мы э, нано, э, немножко делаем... Э, ну, немножко Стряхиваем наносим давай, да, да. на сами волосы, затем обязательно прочесываем хорошо расческой и массажирующими движениями, приподнимая корни, разносим по всей длине. Спасибо большое. А -а -а. Буквально совсем коротко. Да. Как сушить правильно волосы феном? Горячий воздух всегда вреден. Я знаю, можем ли мы использовать холодный воздух, когда мы сушим волосы? Потому что сегодня не сушить волосы феном мы не можем. Мы сначала используем теплый воздух, когда мы хотим быстренько их высушить, а потом да. холодный, для того, чтобы снять электростати... электростатикой и привести, дисциплинировать волосы. Спасибо большое вам за Такі подробні відповіді. Я нагадаю, у нас у гостях була лікар-трихолог Інна горда відповідала на наші запитання. Усе дізналися фактично про волосся, як використовувати шампуні, як зужити волосся. Дякую дуже сніданок. Триває.